Всем привет! Сегодня я сделал обзор на моторную лодку, сделанную полностью вручную. Так вот она некрасиво выглядит, но зато работает. Правда, на воде я еще не проверял. И да, подписывайтесь на мой YouTube канал. Предлагаю показать принцип работы. Работает она с пульта. Ой, что-то она не там стоит, надо поправить. Все, теперь стоит она там. Да, конечно, работает криво, иногда останавливается почему-то, но у меня есть догадки. В общем, как видите, мотор может крутиться в одну сторону, нажать на другую цифру, он будет крутиться в другую сторону. Вот, видите, что-то работает, но иногда работает. Да, в этом есть проблема. И нолик останавливает. Один крутит против часовой, два по часовой, а нолик останавливает. Вот так вот. Вы видите, тут лампочки загораются. Вот когда работает, загораются все лампочки. И, кстати, сейчас я предлагаю покажу вам полностью всю схему, вообще из чего здесь состоит эта моторная лодка. Выглядит она вот так сразу. В общем, состоит она из вот такого ЭК-приемника, либо как это правильно называется, не помню, из драйвера мотора, из Arduino Nano и из самое главное пультик. И забыл рассказать про моторчик. Да, прикрепил я его по-дурацки, но зато держится. Вообще нормально держится. И вот такой вот пропеллер, сделанный из линейки. Да, конечно, запитывается пока что это очень плохо, но в будущем я сделаю нормальный аккумулятор. Всем спасибо за просмотр и всем пока.